Мы возвращаемся до разговору с лидером студии «Квартал-95» Володимиром Зеленским. Владимир, вы закончили юридический факультет. Туда вступили, чтобы посмеяться с некоторыми наших законов? Поступал на юрфакт, думал, что меня ждет карьером адвокатов. Слишком, видимо, я много смотрел фильмов, где адвокаты – это целый знаете, спектакль такой, когда люди могли какую-то выстраивать защиту, интересно. К сожалению, у нас все не так не так ярко все, как это в иностранных фильмах. Я это увидел, и мне это стало скучно. Тут надо так. Либо юрист, либо артист. Надо выбирать. Потому что если я юридически начну в своих мозгах копаться и юридически относиться к нашему юмору и ко всем политикам, я буду очень привзят. Это неправильно. То есть я буду смотреть, что не на поступки людей, а в силу чего они их совершили. А это вообще, это становится, это уже не смешно. И чтобы писать смешно и играть смешно, надо быть очень легким. Поэтому мне и нужно было отказаться от своей профессии. Вы на редко на сцене не бы выполняете обовески президента. Да. Дивитесь специально его выступы, промова, чтобы стиль, манеру, ну, чтобы легче было его играть. Событийно, то есть на самом деле времени нет все просматривать, абсолютно нет. Но и у нас, слава богу, большой коллектив, есть люди, которые просто все отсматривают и приходят и приносят вот такое событие. А как он отреагировал, я спрашиваю, отреагировал вот так. А как тот сказал? Сказал тот. Ну все понятно. То есть ну, нет времени во всем копаться. У нас есть авторы, которые сидят днями и ночами в интернете и смотрят телевидение и рекламу и все. Ну, а дальше наше дело творить. Нет времени, редактировать надо делать, надо сочинять. Вы есть та самая Анджелина Джоли. Буйная хозяйка пустили. Да. А вы и есть тот самый Брэд Питт, вонзающий, жало в плоть. Да, да. Я вас себе таким и представляла. Да-да, давайте будем жить вместе в одной квартире и поставим компьютеры рядом. Давайте. Только обещайте, что хотя бы раз в неделю мы будем видеться. Обещаю, обещаю, ведь между нами столько всего общего. Да, у нас с вами даже глаза одного цвета. Красного. Я кость бы сказал, что разлучены из интернетом. А давно? Сра сразу мы как-то не поженились. С ним. Я, понимаете, придумав такую библиотеку, да, великую, гениальную, под названием Интернет, такую удобную люди. К сожалению, все люди стали не защищены. Ну, то есть сегодня, благодаря интернету, возможно, всякое. Конечно, надо быть идиотом, чтобы говорить, что новые технологии не нужны. Да, я это и не говорю. Но то, что какие-то блокирующие системы должны существовать, это факт. Вот, допустим, мы столкнулись но ну, сейчас, ну и вообще мы столкнемся, допустим, с пиратством, да. То, то, на чем во всем мире люди зарабатывают деньги, я вам скажу элементарно, вот мы пишем шутки, да, это же наше творчество, мы же это придумали, мы же не украли, мы хотим, чтобы это нам приносило доход, это нормально, мы же, ну, и вы эти шутки видите в интернет таком-то издании, а потом там, да. а потом в интернете читают, такой-то юморист читает и считает, что это его уже, понимаете, и это вот такое, вот, мы сейчас сняли фильм, через неделю после того, как в интернете этот фильм. А это наши детище, Мы его сняли. Мы хотим доказать всем украинцам, что это бизнес. Надо с ним. Надо вкладываться в украинское кино. Посмотрите, это приносит деньги. Как можно людям доказать, если его через неделю выложили в интернете, все скачают, Ну, то есть, это, ну, поэтому, поэтому я и говорю, что я с интернетом не дружу. Но много причин. Во-первых, наше творчество не защищено. Второе, наш бизнес не защищен. А третье... Самая главная проблема в интернете он. А, то есть люди не упираются. Вот. Если раньше мне, чтобы что-то найти, мне нужно читать, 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 читать. И люди развиваются. На самом деле это факт. Поиск, война, понимаете, спорт, это все дает человеку, формирует его характер, его личность. А сегодня все. Иди, свободно. Это кайфово. Но с другой стороны, когда ты задаешь человеку вопрос, он тебе говорит, сейчас подожди, я посмотрю в интернет. То есть человек не готов, человек просто не знает ничего, человек пользуется, у него есть интернет, и человек не обладает знаниями никакими, обладает формальным нажатием кнопок, и он оттуда черпает информацию. То есть где-то это удобно, а где-то я считаю, что это, это все равно не книги, это все равно не, не будет тебя развивать. Я здесь узнал, что у жены моей другая семья, Что я беременный от друга, а мой друг от меня, Что я родился в Пакистане от любимой кумы, А наша школа развалилась из-за кучмы, А братья-сурки, сыни-братья, между ними любовь. У Тимошенко обнаружили Ахметова кровь, Я здесь родился, здесь женился и, похоже, умру. И пусть напишут на могиле одноклассники ру то в одноклассниках есть справжный Зеленский? Нет, конечно, я ничего не оформлял, я туда не заходил. Как только я помню, я начал пользоваться интернетом, и, и мне говорят, я что-то мы написали, и мне говорят, такое было. Я понял, что интернет еще дает такую историю, что ты читаешь и просто набираешься. А потом тебе кажется, что ты такой... А нет, на самом деле, ты набрался уже все. Поэтому я... Я даже не смотрю свои концерты, где я выступаю. И, ну, то есть очень редко, что я в чем-то там сомневаюсь, я хочу посмотреть кусочек определенный. То есть рабочий материал я смотрю, а уже готовый вариант я не смотрю, потому что, я понимаю, мне надо быть легче. Я не могу в свои мозги забивать все информации, это очень плохо для меня. А ритм не давится? А, да, И можно. Кто ваши наибольшие противники в коле родных? Родители. Ну, конечно. Особенно мама. Папа еще может, как папа, знаете, сказать, ну, это очень хорошо, это хорошо. Вот это что-то ты там перебрал, я тебе скажу. А тут ты же там аккуратнее, так ты же осторожен, А мама, как мама. У мамы один сын, поэтому она говорит, все шикарно. Вы можете пригадать подию, чей день, когда вы прокинулись с ощущением, что вы уже в доме, что вы уже зеркаль? Вообще нет. Вот мне никогда такого. Не было. Я даже помню, как я об этом мечтал. Когда-то очень давно я посмотрел передачу с Меньшком, который после фильма "Покровские ворота" проснулся звезду. И когда я посмотрел, ну давно да, и думаю, блин, неужели может быть что-то такое в твоей жизни, что ты, бах, и на следующий день тебя все в твоей стране знают. У меня это не произошло. Вот так вот, бах, резко, да. Мне кажется, у меня это шло постепенно. И я даже не заметил этого, как это произошло, когда это произошло. Ну, я и спокойно к этому отношусь. И я думаю, что из-за того, что у меня не произошло это, как у многих других, а вот у меня нет никакой звездной болезни. Из-за этого. Из-за этого. Не из-за того, что я там такой прям сильный человек. А именно из-за того, что когда человек 18 лет никто, и на завтра он там секс-символ, суперзвезда, там еще, ему, ему 18 лет, он, не, он думает, все, это будет до конца дней. А оказывается, нет. Оказывается, надо работать, и это быстро заканчивается. Вот из-за этого у меня и не произошло. Я спокойно к этому отношусь. Я к этому отношусь действительно как к работе, которая приносит мне колоссальное удовольствие, колоссальное. И я устаю колоссально, но и это моя жизнь. То есть я спокойно отношусь к тому, что меня узнают, но я больше сейчас похож на мою дочь, которая, когда смотрит телевизор, говорит, о, папа, и не удивляется. То есть, ну, это, знаете, это как, ну, это нормально, это как покушать на завтра. Да, что-то покушать, надо кушать. Потому что кушать надо, чтобы желудок работал. И так и по телевизору она видит меня, говорит, да, папа, этот костюм у тебя не очень. Это, да. И все, знаете, как фотографию смотрит, просто домашний альбом. Я к этому так отношусь. Вот, да, так. Да. Меня, у меня работа просто в отличие от других отличается только тем, что меня показывают по телевизору. Я к этому так отношусь. Відповідно, видно спокойно ставится и до титула наигрнейшего человека Украины. Ну и более спокойно, даже чем к своей работе я отношусь. Я действительно, ну ко всем титулам отношусь очень, ну может не объективно, а субъективно, но очень скептически, потому что, знаете, после того, как нам несколько лет подряд не давали там разные там, это еще началось с КВНовских времен, когда мы точно побеждали, а нам не давали победы, когда там мы там, выступали на международных там музыкальных фестивалях, реально были там, ну, реально мы понимали, что мы лучше, ну повезло, знаете, приводишь программу и видишь, что ты лучше. А тебе давали все время второе место, и ты не мог понять почему. С годами нивелировалось вот это ощущение страшной победы. Знаете, то есть с годами это как, знаете, деньги. То есть не, не, не то, что хочется их. Просто сам факт присутствия. Что ты спокоен. Ты спокоен, это все. Точно так же и здесь. Какая-то впереди там победа. Там танцы со звездами были. Да, это просто как спорт. Понимаете? Мне интересно победить. Все. Мне не интересно было потом поехать в Бразилию, я и не поехал. Да, там. То есть мне не так важна там потом известность, награды, как сам момент, да, сама борьба. И когда здесь там самый красивый. Ну, я же ничего не приложил, никаких усилий, поэтому я к этой, ну, почему я объясняю, почему я это спокойно к этому отношусь. Потому что если бы эта награда меня заставила там что-то делать безумно тяжелое, там, творческое, там, ну, знаете, вот, я бы шел тяжело к этой ноге, тогда я, наверное, ее бы оценил по достоинству. А так я не объективен в оценке. И потом, какой я самый красивый, послушайте, я понимаю, что а, выбирали просто очень популярного человека, я реально отношусь абсолютно нормально к своей внешности, я комик, и мне... А комикам вообще не так важно быть очень красивым, если честно, да? наоборот. Чем симпатичнее человек, тем его как комику сложнее. Ему надо больше находить в себе в лице какие-то формы и в речи и так далее. Вот, так что, ну, есть и хорошо. Я также брови не щипаю, не ношу каблуки. А я кольцо заправляю под штанами в носки. Я продолжаю повторять себе, что все хорошо. Потом смотрю и понимаю, что не все хорошо. Прихильницы под подъездом, звонки и молчание в трубку. Все есть. Це все вам заважає? Просто, знаете, сколько... Я бы, конечно, сказал бы, наверное, как все говорят, что мешаю, забираю личное время. Но иногда просто из этого ряда людей попадаются какие-то люди, которые что-то тебе такого говорят, ради чего хочется жить. Знаете, прямо такое, как это там... Бабушка там вот был, где-то вот у нас был последний концерт в Кременчуге. Понимаете, она, она связала вам ш... мне шарф, Понимаете, она вяжет шарф. Прошу у тебя больное горло. Я смотрю телевизор, да, такие. Тебе... Понимаете, как иногда люди делают такие поступки, мне не нужен тот шар. Но это сам посыл такой, знаете, что ты такой думаешь, боже, ну э, вот ради этого, это вообще, это то. Вот знаете, а э, вот во имя такого стоит все делать. Как вы гадаете, что могла быть у вас криза творчества, если бы не... Хаос. Ну так, хаос, криза политична в стране. Ну, хаос всегда помогал творческим людям. Это факт. То есть, как всегда говорили, хаос помогал творческим людям и бизнесменам. Там каким-то. Они... Есть люди, зарабатывали на кризисе, какие-то люди, а творческие люди могли всегда выделиться, потому что в кризис очень Хорошая конкуренция. В кризис нужно творить, иначе ты не выживешь. И в кризис сразу все становится. Знаете, когда у людей мало денег, то люди начинают адекватно, четко выбирать, на что они могут их потратить. Они не могут теперь на все разорваться. Не может быть теперь 20 звезд. Да? Может быть конкретные какие-то люди, на кого они готовы. Поэтому нам кризис. И на сцене вечернего квартала, сколько процентов остается для импровизации. И иногда складывается впечатление, что запрошенные звезды не очень знают, что с ними там будет. Ну, очень будет часто. Сцене? Почти все звезды не знают, что будет на сцене. Они знают только, они знают только тематику своего выступления. В чем идея? Иногда нам надо просто, чтобы звезда сказала какую-то фразу, мы просим. Я говорю, а... Объясняю, в чем смысл, и, впрочем, сказать какую-то ту или иную А в целом звезда полностью не знает никак-то. Ну, в этом кайф, что она не знает и может получиться что-то интересное. Михаил Михайлович. Я прошу прощения. Ну вот, я, конечно, прошу прощения. Спокойно. Спокойно. Я попробую. Дорогой, Михаил Михайлович! Что ты орешь? У него со слухом все нормально. Не факт. Дорогой Михаил Михайлович! Женя, перестань. Перестань. Михаил Михайлович, ну, мы извиняемся. Знаете, вот, вот все, что вы делаете на нашей эстраде, вот, вот это вот все, вот если бы вы жили в Англии, вам бы наверняка дали звание лорда. Да, может, вы в Англию поедете. В вашем коллективе працюют, на мою думку, суперталантливые хлопцы и девчата. Спасибо. А чи немає что до вас? Все-таки вы частейше опиняетесь на первом плане, в вы в многих других проектах. знаете, мне кажется, что за не появляется прибыль... просто так у людей все люди склонны к тому, мне кажется, чтобы завидовать. И это, ну, это нормально. Ну, Но потому что люди просто несовершенные и все. И ничего тут страшного нет. Другое дело, если ты руководитель, ну, как я к этому отношусь, да? Я бы никогда не пошел бы быть руководителем, если бы я не чувствовал себе силу. Я бы никогда им не стал. не виноват тот человек, который завидует, а виноват всегда тот человек, кому завидуют. То есть, если мне завидуют, значит, люди чувствуют, что они на таком же уровне находятся, что и я. Значит, люди чувствуют, что они могут так же. И поэтому задача руководителя быть всегда просто сильнее. Это правильно. Ну, это моя позиция. Как бы, если бы я почувствовал, что я как автор ну, проигрываю своим коллегам, я бы просто бы не был руководителем и все. Ну, вернее, мне бы это сказали, потому что мы все, ну, достаточно в нормальных, демократичных внутренних отношениях находимся. Мне бы сказали, Вова, пишешь ты плохо, пишешь ты, Вова, плохо, так что ты не имеешь права выбирать, это хорошо или нехорошо, ты адекват. Как складываются у квартальники в стосунке с диспортом? Это капец. <laughs> это смертельный вопрос, не в брок, а в глаз. Почему? Потому что мы, конечно, очень хотим заниматься спортом. И иногда получается пойти в спортзал. Там. Но вообще это очень сложно. Вот такой график. Спорт это все-таки в, ну, в нашу год и спорт, это такое занятие, где нужно придерживаться и диет, там, многоразового питания в день и нормального, и не есть там на ночь, и не выпивать на ночь, и вообще не выпивать, и там заниматься регулярно там. Ну, это все, вот все, что я назвал, это все невозможно. Да? Гастроли, мы отдаем энергию на концерт, и после концерта мы приходим, мы хотим есть. Ну, как ни крути. Потом психологическая нагрузка, иногда по несколько концертов в день, а плюс к этому добавляются какие-то телефонные разговоры. Вот мы там слышали в кулуарах кто-то на восточе зубы. И это все, оно все смешивается. Тебе нужно выпить там 50 г коньяка там или вина и расслабиться просто. И все это не очень связано со спортом. Есть возможность с утра отжиматься и пресс подделать. Ну, значит, вот так. В часом ви все частіше говорите на сцені українською. Верховчую вашу мегапопулярність це, звісно, сприяє популяризації української мови. А что еще, на вашу думку, варто робити для украинизации Украины? Я вам скажу, что я не, не, не просто... Я... я иногда приезжаю в любую... Там, там, в Грецию. Я поражаюсь, как таксист говорит на языке не своем родном, там на английском свободно говорится, поражаюсь. Таксист, обыкновенный таксист, говорит на английском лучше, чем я. Франция, в Франции заходишь какой-то бутикс, бутик, там человек говорит по французски, куб говорит по английски. А я в Америке снимался в фильме, со мной человек говорил по украински. Куда? Она у нее дедушка украинец, там, да, и она по русски не понимает, она может по-английски и по-украински. Представляете? Я всегда поражался, как люди западные умеют быть настолько ну, образованными людьми. Всегда удивлялся. Я зрозумів, чим що не чує. Отже, ваша чотирихрічна доця розмовляє українською, тому що ви цього не забороняєте? Так. Да. Ну це жарт, звичайно. Я розумію, що незалежно від того, якою мовою ви розмовляєте, ви залишаєтеся великим патріотом України і завжди очікуваним і бажаним гостем на Буковині і в Буковині, де ми спілкуємося. Спасибо. Дякую за цікаве спілкування, за відверті і де треба було дотепні відповіді. Сподіваюся, це не остання наша телевізійна зустріч. Нагадаю, що з лідером студії квартал 95 Володимиром Зеленським ми спілкувалися за сприяння готелю Буковина. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей в ефірі.